Привет владельцам мясорубки Bosch. Если конкретно 450 Вт, модель FD8610. Клиент жалуется на то, что мотор работает, привода нет. Сейчас разберем, открутим здесь два и внизу два самореза, вскроем и посмотрим, в чем причина. После открытия задней стенки вам нужно будет вот этот моноблок, он не держится на саморезах, не на болтах, перевернуть, открутить два и здесь 4 самореза, чтобы открыть доступ к механике. Вот, открутили мы 6 саморезов, открываем эту крышечку. Что мы видим? А вот мы видим, что у нас вышло из строя. Рассыпались вот эти конусновидные шестерни, поломало их, потрощило. Вот так вот. Но это все есть на мясорубку Bosch. Есть такие запчасти, можно найти. В принципе, все очень легко разбирается, меняется. Вы можете и сами это все поменять, имея просто отвертку Mercedes вот такого типа, чтобы открутить болты здесь нестандартные, вернее саморезы. Так что удачи вам в ремонте, ребята. Побеждайте эти железяки, не бегите в сервисные центры. Всем пока.